Каждый молодой человек должен осознать, что здоровый образ жизни – это успех, его личный успех. Владимир Владимирович Путин. Здоровье – это бесценный дар природы. Оно дается, увы, не навечно. Его нужно беречь. И во многом оно зависит от самого человека, от его образа жизни, условий труда, питания и привычек. Иван Петрович Павлов. Сократ, древнегреческий философ. Если человек сам следит за своим здоровьем, то трудно найти врача, который знал бы лучше и полезнее для его здоровья, чем он сам. Надо непременно встряхивать себя физически, чтобы быть здоровым, нравственный Лев Толстой. Жизнь требует движения, Аристотель. Здоровье есть высочайшее богатство человека, Гиппократ. Лев Николаевич Толстой увлекался ездой на велосипеде на лошади. В 82 года он за день совершал прогулки верхом по 20 и более верст. Максим Горький увлекался греблей, плаванием, игрой в городки, зимой ходил на лыжах и катался на коньках. Великие мыслители древности Платон, Аристотель, Сократ отмечали влияние движений на организм. Они сами до глубокой старости занимались гимнастикой. Немецкий философ Артур Шопенгауэр когда-то сказал: 9/10 нашего счастья зависит от того, насколько здоровый образ жизни мы ведем. Иван Петрович Павлов до глубокой старости занимался спортом и любил физический труд. Он много лет руководил гимнастическим кружком врачей в Петербурге. Без здоровья невозможно и счастье. Виссарион Григорьевич Бетинский. Наше здоровье зависит от окружающей среды в 20%, генетики на 18-20%, государственной системы здравоохранения на 8-10%, образ жизни на 50-55%. Поэтому надо вести здоровый образ жизни, заниматься физкультурой, бывать на свежем воздухе, пить нормы воды, сбалансированно питаться и отказаться от курения, алкоголя и сидячего образа жизни.